Христос Воскресе! Сегодняшний выпуск телепередачи «Благовист» выходит в самый торжественный, самый светлый праздник – праздник Пасхи Христовой. И сегодня будут многократно звучать слова «Христос Воскресе! Воистину Воскресе!» Христос Воскрес воістину воскрес. Дорогі Отці, браття, сестри, невимовна радість! Прийшло свято і свят, торжество і торжеств. Господь своєю всемогутньою силою подолав силу лукавого ворога своєю смертю подолав смерть вічну, привічну. Ми з вами, дорогі браття і сестри, в сьогоднішній святий день, торжество і торжеств. Святкуємо, лікуємо, підносимо свої серця, всю велич Господню відчуваємо в своїх серцях і в своїх душах, адже Господь воскрес заради нашого Воскресіння, той гріб, який вмістив в себе невмістимого Бога, лікує в повному торжестві із присутністю ангельською. Адже діви і жони, які прийшли до гробу Господнього. Побачили ангелів, відкинутий камінь від гробу і пелені, які були порожніми без Бога. Месія воскрес. І в цьому заключається весь зміст нашого земного життя. Змінилась історія людства, змінилось відношення до людини. Людина воскрешається. Людина підходить до Царства Божого у всій своїй величі. Господь змирив себе. Пройшов всю хресну дорогу, переніс зраду, оплювання, переніс всі немочі людського буття і своїм божеством, своєю, всесильною Божою мудрістю і благодаттю прийшов до Царства Божого і готує для нас вічне спасіння, вічну радість. В історії людства не було такої події, як Воскресіння, а сьогодні. Ми її відчуваємо. Ми радіємо і торжествуємо. Господь переміг, Господь на небі, Господь живий і віра наша жива, а віра наша могутня. Вона долає все. Мало бути людиною, просто віруючою людиною. Потрібно трудитись, потрібно возвеличувати Бога, адже Господь нас возвеличує. Потрібно славити Христову Воскресіння, адже через таким. Чином Господь воскресить і нас, у всій величі, у всій красі, Христового Воскресіння будемо торжествувати і лікувати, безпрестан повторювати слова, вічно живі слова, слова гімн, слова перемоги, Христос Воскрес, воістину Воскрес, дорогі браття і сестри, з Воскресінням Христовим Здоров'я! любови, багато років злагоды и всему Божии благодати и с святом и с торжеством пасхальным. Слово «Пасха» с еврейского языка переводится как «переход», Евреи праздновали в ветхозаветные времена Пасху как воспоминание перехода из Египта в землю обетованную, как избавление от рабства египетского. Мы, христиане, празднуем Пасху как прехождение, переход от смерти к жизни, от земли на небо, как избавление от рабства, греху и смерти. Все мы понимаем, что от Адама мы воспринимаем падшую человеческую природу. И сам человек не мог себя вылечить, это было невозможно. Поэтому Сам Бог воспринимает на себя человеческую природу, проходит весь путь земной жизни полностью, подобно всякому человеку, испытывает и боль, и страдания, и голод, и, и терпит холод, и все естественные страсти, кроме одного. В одном он не такой, как мы. Он не имел ни одного греха. И потому, когда он прошел весь путь земной жизни и как всякий человек умер, его душа сошла в ад, но ад не мог поглотить его душу, так как тьма не может поглотить свет. Если в темную комнату внести свечу, свет всегда победит тьму, рассеет тьму. Так и смерть не могла охватить, поглотить источник жизни. И потому Христос воскрес, победил смерть. И нам дает возможность через церковные таинства, через таинство крещения, через таинство причащения войти в Его церковь. И в этом духовный смысл Пасхи. И также мы становимся также победителями греха. Мы знаем, что мы умрем, но если до воскресения Христова всякий человек, или праведник, или грешник, когда Он умирал, Он знал, что тело Его сойдет в землю, а душа сойдет в ад. То теперь мы знаем, что для нас открывается совершенно другая перспектива. Да, мы умрем, тело наше сойдет в землю до времени, но душа наша направится к тому, кому мы стремились во время земной жизни. Во время Пасхи мы видим, что все меняется вокруг, и в храмах изменяется обстановка больше пения, чем чтение, нет земных поклонов, царские врата отверсты, что символизирует то, что воскресением Господь отверз нам вход в рай, на небо. Мы видим в храмах артос, это хлеб освященный, который символизирует присутствие хлеба жизни Христа вместе с нами. В наших домах многое меняется. Мы вкушаем в эти дни освященные яйца, освященные куличи Пасху. Яйцо это тоже символ, как из мертвого по сути яйца выходит жизнь, так Христос победил смерть. Из гроба запечатанного вышел источник жизни. И друг друга мы приветствуем в эти дни. Вместо обычных слов «Здравствуйте» или «Добрый вечер» или «Добрый день» мы приветствуем друг друга словами «Христос воскресе» и отвечаем «Воистину воскресе». В Пасха – это самый радостный праздник. И радость, она нужна всякому из нас, всякому человеку. Нужна радость, как свет нужен растению. И не будем отказываться от этой радости, не будем затмевать ее, особенно затмевать страстями такими, как пьянство, разгул. И встретим этот праздник в духовной радости. И тогда мы действительно ощутим пасхальную радость. Вся неделя предстоящая называется Светлая Седмица. Каждый день именуется светлым. Светлый понедельник, светлый вторник и так далее. Особенное богослужение будет совершаться в светлую пятницу в которой воспоминается чудо иконы Божьей Матери «Живоносный источник». И в, этой, в этот день в храмах православных будет совершаться малое освящение воды. В Светлую Субботу Артас, святой хлеб, который был освящен в самую пасхальную ночь, будет с особой молитвой раздроблен и раздаваться верующим для вкушения и для благословения. Праздник Пасхи самый радостный из всех праздников. Он именуется «Праздников праздник и торжество из торжеств» радость нужна всякому человеку, как растению нужен свет. И мы также не должны отказываться от этой радости и не должны затмевать ее разгулом страстей, пьянством особенно. И дай Бог нам всем в меру своих сил ощутить пасхальную радость. Христос воскресе, воистину воскресе. Христос Воскрес! Дорогі браття і сестри! Ми з вами, вступивши у стадію торжества і торжеств, сьогоднішні дні іноді самі не розуміємо наших традицій, звідки вони походять, звідки беруться ті чи інші приходи до храму приношення тої чи іншої жертви, відношення людини до церковного життя, саме в пасхальний період. Ми з вами часто запитуємо і духовенство, і часто звертаються до мене до як архіпастиря. Чому почали освящати Пасхи, приношення, яйця, кулічі, сир, молоко напередодні Пасхи, а саме в велику суботу. Дорогі браття і сестри, це питання воно надзвичайно просте і відповідь є одна. Ми знаємо, що. Під час божесної літургії ми маємо повністю і цілком себе присвятити Богу, молитись і перейматись тою жертвою, безкровною жертвою, прославляти воскресшого Спасителя, віддавати себе молитві. І ми знаємо, що в пасхальну ніч, коли ми збираємося на богослуженнях, ми приносимо із собою кошики, в яких знаходяться яйця, сир, пасхи, які маємо освящати. Але тоді. Коли багато людей починається штовханина, люди починають нарікати, іноді навіть і сваритись. Щоб цього не було, ми починаємо освящати ці дари в суботу після літургії Василія Великого. З 12-ї години дня священники по черзі виходять, і для того люду, який приходить, освящаємо Пасхи. Нам не потрібно. Думати, що якщо вже освятили Пасху, то це вже не настав час розговіння. Ні, дорогі і сестри, ми це робимо, щоб люди могли повністю присвятити себе Богу під час божественної служби. Звісно, що люди приходять і після служби, і після служби ми будемо освящати Пасхи, кулічі яйця, сир, молоко. Взагалі, Пасха це символ. Вічного життя і Воскресіння Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, древня історія освячення крашенок, писанкарства, що є доброю традицією в нашій Україні. Люди розписують крашенки. Це вже є як мистецтво, як творчість, яка пов'язана із Христовим Воскресінням. Але ми маємо пам'ятати, що не потрібно це перетворювати в якусь певну рекламу, в грубе відношення і порушення канонів церковних. Особливо хочеться сказати, що на крашенках не потрібно наклеювати ікони Божої Матері, Спасителя, адже ми знаємо, як люди до цього відносяться, коли з'їли яйце, виконали на смітник. Або в якесь недобре, нехороше місце. Тому, дорогі браття і сестри, нам потрібно, як наші діди і прадіди, намагатись все робити правильно за добрими нашими традиціями. А саме ми, яйця, красимо в червоний колір, який являється також пасхальною радістю. Згадаймо сьогодні, як Марія Магдаліна принесла імператору Тіверію яйце. Як символ Воскресіння. Чому ми це робимо? Тому що Господь дає нам можливість і дав нам можливість дочекати світлого Христового Воскресіння. Ми постились, ми говіли. Було непросто для тіла, а особливо для наших душ. І коли наступає світле Христове Воскресіння, люди в торжестві слави Божої. Після служби приходять додому, щоб розговітись. І ми, православні християни, маємо розгубтись і сиром, молоком, яйцями, пасхальним кулічем. Це знову ж таки наша добра традиція. Дорогі браття і сестри, ми сьогодні з вами маємо робити все так, як потрібно, за уставом Церкви Святої. А церква ніколи не навчає чогось злого, лукавого і недоброго. Нам потрібно також пам'ятати про те, коли ми приходимо до храму Божого, це не значить, що ми прийшли поставити Галочку, щоб освятити яйця, навіщо, що з ними робити, як до того відноситись, дорогі браття і сестри. До всього потрібно підходити. З духовної сторони, з любов'ю, з терпінням і з повагою один до одного. Непростий час. Але, саме головне, нам потрібно пам'ятати про те, що Господь любить нас, не відвертається від нас, і в ці святі дні, в святі дні Пасхи Господньої, будемо приходити до Бога, будемо йти до храмів і виконувати. Волю Божу. Нехай нам всім допомагає в цьому Господь. Вітаю всіх ще раз із святом, із Пасхою Господньою і всім бажаю кріпості сил, здоров'я, любові. Христос Воскрес воістину Воскрес. Дорогие братья и сестры, мы продолжаем нашу рубрику «Старинки истории» и продолжаем знакомиться с историей православия на Житомирщине по жизнеописаниям ее святых подвижников. На Волыне издавна жили люди различных национальностей, и в том числе и священники православные были выходцы и из немцев, и из поляков, и из чехов, и христианство всегда учило и учит людей разных национальностей жить в мире. Апостол Павел пишет, во Христе нет ни Элена, ни Иудея. И мы уже говорили в одной из наших предыдущих передач о святой мученице Вере Трукс, которая по национальности была чешкой. Сегодня мы вспомним священномученика Мирона Ржепика, который также был чехом по национальности и был выпускником Волынской духовной семинарии, которая находилась в городе Житомире. Священномученик Мирон родился в чешской католической семье от Иоанна и Марии Ржепиков 21 апреля 1885 года в деревне Кучкаровка Луцкого уезда Волынской губернии. 2 мая 1885 года он был крещен в Луцком кафедральном римо-католическом костеле и наречен Мирослав. В конце 19 столетия было такое движение присоединения Чехов к православию. Например, в Волынских ипорхиальных ведомостях в журнале печатались списки Чехов, которые присоединялись к православию. У нас, например, в Житомирском уезде в селе Альшанка десятки чехов принимали православную веру. Так и семья Ржепиков в 1887 году присоединилась к православию, и Мирослав получил православное имя Мирон в честь священномученика Мирона Кизического. Ударение следует ставить в этом имени именно на первый слог – Мирон. В 1900 году Мирон Ржепик оканчивает Кливанское духовное училище и поступает в Волынскую духовную семинарию. В то время она находилась еще в городе Кременец, а в 1902 году переезжает в Житомир, и с 1902 по 1906 год, вот четыре года, Миран Ржепик проводит в нашем городе. И как раз это годы, когда формируется человек, это годы его юности и его обучения основам православной веры. В 1906 году он оканчивает Волынскую духовную семинарию по первому разряду со званием «Действительный студент» и поступает в Московскую духовную академию, которую также с успехом оканчивает в 1910 году. 7 сентября 1910 года он направляется преподавателем в Таврическую духовную семинарию. Затем он женится на Елизавете Петровне и в 1912 году принимает сан священника и назначается законоучителем, то есть преподавателем предмета «Закон Божий» в город Лубны в учительскую семинарию в Полтавской губернии. А в 1915 году его уже переводят в город Кашин, это нынешняя Тверская область, в Кашинскую духовную семинарию в качестве преподавателя священного писания и временно исполняющего обязанности инспектора семинарии. После октябрьского переворота 1917 года все духовные семинарии постепенно закрывались советской властью. Так и в 1918 году Кашинская духовная семинария была преобразована в школу второй ступени. И Мирон Иванович Ржепик остался в ней преподавателем уже светских предметов, черчения и иностранных языков. А в апреле 1926 года отец Мирон переезжает в город Сергиев, это нынешний город Сергиев Посад под Москвой, и становится настоятелем Пятницкого храма, который находится рядом с Троицей Сергиевой Лаврой. После закрытия в 1928 года Пятницкого храма он переходит в другой храм в городе Сергиев, храм Петропавловский или храм Воскресения Славущего. А в 1930 году в составе 60 священников и мирян последовал арест отца Мира Наржепика и заключение в Бутырскую тюрьму в Москве. 15 мая 1931 года протерею Мирону было предъявлено обвинение в том, что он состоял членом Загорского филиала контрреволюционной организации «Истинные христиане», участвовал в нелегальных собраниях в алтаре церкви и занимался монархической антисоветской агитацией. И 20 мая 1931 года э, Тройка при ОГПУ по Московской области вынесла свой приговор «10 лет исправительно-трудовых лагерей с отбыванием благи, 6 лет заключения, в которых, во время которых ему пришлось трудиться и на лесоповале, и чертежникам, и делопроизводителем, были непомерно тяжелыми и в духовном, и в физическом смысле. С 1934 года отец Мира находился в Чистюнгском отдельном лагпункте Кемеровской области и жил в бараке, в одном бараке с архиепископом Ювеналием Масловским и многими другими священнослужителями. И здесь протерия Мирона застала новая волна гонений на церковь. В 1937 году вот эта волна не пощадила и тех, кто находился уже в тюрьмах и в лагерях он был, в его бараке был произведен обыск, и, как записано в деле, у протерея Мирана были изъяты антиминс с платком, то есть завернутый валитон, Евангелие, молитвенник, служебник, деревянный крест, вечный календарь, ну, то есть Пасхалия. И 18 августа 1937 года отцу Мирону было предъявлено новое обвинение в том, что, находясь в заключении, он проводил регулярно антисоветскую агитацию, Занимался использованием религиозных предрассудков среди заключенных и вольнонаемных. На всех допросах Отец Мирон держался стойко, мужественно. Он никого не выдал, вину свою отрицал, хотя и признавал, что служил в церкви и в лагере. И 7 сентября 1937 года по приговору тройки при НКВД СССР по Западносибирскому краю Мирон был приговорен к высшей мере наказания – к расстрелу. 13 сентября 1937 года Протерей Мирон Ржепик был расстрелян и погребен в безвестной общей могиле Западносибирского края. 6 декабря 2006 года протерей Мирон Ржепик был причислен к лику святых. Его жизнеописание было составлено игуменом Гедеоном, настоятелем Пятницкого храма города Сергиев Посад. В следующей передаче мы расскажем еще об одном подвижнике нашей Волынской земли, Священной исповеднике Василии Малахове. А сегодня мы заканчиваем нашу передачу. До новых встреч!